Здравствуйте, меня зовут Шумюк Павел Викторович, являюсь директором Владимирской региональной общественной организации развития добровольчества и добровольческой культуры, региональное добровольческое общество. Совместно со своей командой Шумюк Олеся Александровна, координатор социальных проектов нашей организации, и Химич Алексей Андреевич, координатор спортивного направления, также в нашей организации. Совместными усилиями мы решили реализовать проект на территории города Костерева Петушинского района Владимирской области. Проект направлен на решение проблемы разобщенности общества. Наша задача вовлечь людей в добровольчество для решения локальных проблем малой территории, так как город Костерево является малым городом. Вокруг этого города ряд сельских поселений. Инфраструктура вся изношена, люди преобладает в обществе потребительское мировоззрение и пассивное поведение. Но для того, чтобы нам вовлечь людей в добровольческую деятельность, нам необходимо выбрать, создать некую точку притяжения. Кстати, в этом вторая проблема заключается в том, что на территории города Костерева и в сельских поселениях нет такого места, где можно было бы собираться и, допустим, заниматься командообразованием, и уже по итогу обучающего курса координаторы и добровольцы могли бы участвовать непосредственно в благотворительных каких-то мероприятиях и добровольческих. Поэтому наш проект направлен на создание добровольческого центра, на базе которого будет формироваться добровольческий отряд. По итогу планируется провести форум, где собрать лучшие практики добровольческие в районе, их несколько есть, и популяризировать, делиться технологиями. Что получает общество взамен? Оно получает обученных добровольцев, которые могут прийти адресно оказать помощь. Это в социальном направлении, либо собраться провести какие-то экологические акции. Также волонтеры участвуют в спортивных фестивалях и соревнованиях. Мы обращаемся в Росмолодежь за поддержкой, чтобы наполнить данное помещение соответствующим оборудованием, которое было подготовлено своими силами, своими средствами, произведен ремонт добровольцами и местными жителями. Спасибо.